Моє вітання в ефірі. Програма від першої особи. Сьогодні вже традиційно ми спілкуємося з головою Херсонської обласної державної адміністрації Андрієм Потілою. Пане Андрію, вас вітаю в нашій студії. вечір. Одразу перейдемо до розмови. Тема дуже цікава. Тобто, тема тижня, яка хвилювала і Херсонщину, і всю Україну, і навіть світову спільноту, це підірвані електроупори на кордоні з окупованим Кримом. Так було пошкоджено чотири лінії електропередач, припинене електропостачання до Криму. Какая ситуация сейчас? че допустили ремонтники в долине каховка титаншев, ведновыть ее? Ну, скажем так, что сейчас у Херсончина вообще приковано все мировое сообщество, так получилось, что вследствие аннексии Крыма Херсончина стала форпостом Украины в целом. И вопрос, как бы, сегодня особое внимание именно электроснабжение Крыма. До этого вы же сами понимаете неоднократно, это же откуда это возникла возникла вообще самая себя проблематика в то время, когда весь мир все европейское сообщество ввело санкции против Российской Федерации вследствие аннексии, аннексии Крыма. Украина продолжала торговать с Крымом. Я неоднократно возмущался на радио обороны в Кромраку, стоял вопрос, что мы не можем допускать сегодня, когда мировое сообщество, вы знаете, что Франция, допустим, миллиарды, миллиардные контракты фактически потеряла и поддерживала Украину в качестве аннексии. В то время у нас была свободная граница с Крымом. Да, с одной стороны, мы должны понимать, что Херсонщина особо потеряла вследствие закрытия границы, так как многие, особенно приграничные с Крымом территории, фермеры торговали с Крымом. Но с другой стороны, большая часть Украины возмущалась, потому что фактически у нас забирает нашу территорию. На востоке нашей страны гибнут наши ребята, украинцы, а в это время мы продолжаем торговать торговать с Крымом. Тут, тут, прежде всего должна быть гражданская позиция и патриотизм к своей родине. Поэтому я однозначно поддерживал, когда, все, когда все первые, первые это крымские татары, которые подняли вопрос, что надо закрывать границу с Крымом, сделали товарную блокаду. Так. Я их абсолютно поддерживал и был на их стороне, потому что прекрасно понимал, когда у нас отбирают нашу территорию, делают это цинично, мы не имеем права сегодня менять нашу свободу на это финансовые, финансовые привилегии, тем более с нами было все мировое сообщество. И сегодня, вы знаете, следующие уже пошли пути. Татары понимают, что крымский татарский народ понимает, что сегодня это не остановило Российскую Федерацию. Мы знаем, какая, какие сегодня репрессии крымско-татарский народ испытывает на территории, на территории того же самого оккупированной территории и на территории России. Внутри, садят в тюрьму по политическим именно признакам, кто с ними не поддерживает планы Путина, кто не поддерживает сегодня планы аннексии Крыма, многие те попадают за решетку. Поэтому это крик души крымских татар, которые сегодня фактически стали в том числе основными игроками в рамках энергетической блокады Крыма. Ну, вы знаете, и я думаю, что сегодня все жители Херсонщины видели информацию с интернета издания где вначале это были палатки, с активистами, потом произошли взрывы. Хронологию, хронологию событий могу не повторять, так же только что это все повторили. Сегодня фактически Крымский полуостров, аннексированная территория, осталась без света. Я также возмущен, и у меня с одной стороны, говорится, весы, где с одной стороны 2 миллиона населения, это прежде всего детские садики, и больницы, и школы, и роддома, и детки, и это, это очень страшно. А с другой стороны, именно давление на крымских татар, на патриотов Украины, которые также находятся на аннексированной территории. И трудно мне сказать правильное, какое-то правильное решение. И сегодня такая же ситуация у президента Украины. И сегодня переговоры вышли уже на уровень президента. Сегодня президент ведет переговоры в Киеве, и сегодня вопрос решается именно в переговорном процессе. И то, что произошло в эти выходные... Я хочу, хочу сказать свою позицию. Я человек, который прошел Майдан, к, где мы противостояли в тот момент власти, бандиту Януковичу. Я не хочу, чтобы данный процесс именно шел в таком силовом силовом русле. Сегодня все вопросы надо решать мирным за столом переговоров. И с души я поддерживаю крымско-татарский народ. И прекрасно понимаю, что сегодня, какие они испытывают, они фактически забрали родину. Фактически сегодня. И, в в и не просто забрали родину, еще и стараются убрать убрать с, Крым, с, с территории, с Крыма, именно сделать так, чтобы или они поддерживают Путина, или, или, или садят в тюрьму. Поэтому это крик души крымского татарского народа. Я уверен, что президент примет, граждан, примет правильную позицию. Сегодня уже он, подал, он уже подал документы, и они удобрены комитетом министров, о прекращении в законодательном уровне товарных поставок в Крым. Товарных поставок в Крым. То есть сегодня уже нет необходимости находиться там. Активистам сегодня никто, ни таможенники, ни пограничники, не пропустит ни одной фуры, ни одного вагона товарного на территорию Украины. А энергетическая блокада будет решаться в мирном, мирном русле. Я думаю, что не будет больше никакого силовых, никаких силовых столкновений. Я уверен, что все решится за столом переговоров. Буквально ехав когда к вам в студию, общался с «Укрэнерго», сегодня идут плановые восстановительные работы. Из четырех линий восстанавливают сегодня одну. И самое важное для нас, чтобы не пострадала материковая часть, это территория Херсонской области. Вы знаете, что и Каланчак, и Чеплынка, это, это наши жители, жители Украины, они не должны ни в коем случае иметь эти проблемы. И крымско-татарский народ это понимает. Поэтому сегодня именно эти люди, которые сегодня делают энергетическую блокаду, они абсолютно в первую очередь заинтересованы, чтобы не пострадала материковая часть Украины. Эта линия восстанавливается, и как раз район Колончак-Чаплынка проблем никаких не будет. Сегодня переведено все на резервное питание. Облэнерго хорошо поработала. Ну, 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 с другой стороны. Вы же понимаем, одно дело перекрыть товарные поставки. Электроэнергия это совершенно другое. Это фактически электроэнергия она не, имеет, не имеет свойства, чтобы именно экспорт, импорт. Это потом только счетчиками можно определить, мы электроэнергию или отдали или приняли. Поэтому есть единая энергетическая система. И она именно в том числе включает в себя аннексированную территорию Крым. Поэтому мы иногда оттуда даем электроэнергию, иногда мы оттуда и берем электроэнергию, в зависимости от в зависимости от потребления электроэнергии. Поэтому этот вопрос в том числе и находится в такой в технической части решения вопроса. Мы на базе областной администрации создали штаб, в который входят силовики, в который входят МЧС, в который входят Облэнерго, Укрэнерго, представители всех ведомств. И сегодня фактически каждый день мы мониторим ситуацию. И наша задача, чтобы не пострадали жители Херсонской области, Первый, первую очередь во вторых чтобы это была мир мирная мирная и спокойная ситуация именно возле э, данных столбов которые были повреждены уже сегодня или завтра будет ведомая на работа у стеи линии на яки проводились сегодня работы сейчас проводятся вы знаете сегодня как раз не самые удач хорошие погодные условия mm -hmm. это высоковольтные линии электропередач это электричество тут работа не требует спешки. Вы сами понимаете, там очень высокое, очень высокое напряжение, работают специалисты. Работы ведутся и прямо сегодня, и прямо сейчас. Вот я ехал сюда, работы ведутся практически в круглосуточном режиме. Надеюсь, что линия, одна из четырех линий будет восстановлена. Самое важное, чтобы проведены были переговоры, и чтобы российский оккупант, понял, что ни в коем случае не надо использовать. Это фактически ответ крымско-татарского народа на то силовое, для то силовое давление, которое они оказывали на, на нашей территории Украины в Крыму. Які настрої зараз там у учасників енергетичної та торгової блокади? Вони все ж таки будуть стояти і далі там? Знаєте, вони стоять за свої права, вони стоять за свою родину. І я впевнений, що, що вони знають, за що вони стоять. Переговори переводяться сьогодні. Переговорний процес ведеться, ану не вже ведеться на урівні Києва. Думаю, переговори закончатся положительно положительно і буду дольтрені всі сторони від цієї ситуації. Якісь ризики є для жителів Херсонщини? Бо була інформація, що навіть уся Херсонщина та Миколаїв. может остаться без электропостачания? Да, вы же понимаете, Юля, что энергетическая система она единая, и фактически сегодня, когда где-то происходит сбой, а это очень серьезный сбой, то э, все оборудование, трансформаторы и многое, другое, многие другие инженерные системы работают в таком аварийном, в аварийном системе. Ну, они могут работать месяц, два, три, могут работать год, но это аварийная, это аварийная система, они, так, оборудование так работать не должно, я вам говорю так, как инженер. Поэтому Конечно, во-первых, сегодня, сегодня уже ну, именно в данное время запущен, запущены новые документы в районе Каланчика, Чаплынки, будет поставлено новое оборудование трансформаторное, где впоследствии, если, будет, если отключаться территория Крым, ни в коем случае не пострадают жители, жители, Херсонской области. Это оборудование, правда, и финансово емкое, и оно имеет нестандартное, поэтому затянет определенное время. Это не месяц, не два, не три. Это трансформатор, который надо разместить в заказ на заводе. На заводе она специализированное оборудование, надо сделать проект, экспертизу, заложить деньги в бюджете 2016 года. Но это уже сегодня кабина этим вопросом занимается. Я уверен, что и уверен, и знаю, что в следующем году данная проблема будет решена. А до этого периода времени сейчас оборудование находится в аварийном, работа ведется в аварийном режиме. Мы постоянно, постоянно мониторим, мы предусмотрели в том числе и дизель-генераторы, провели на совещании штаба МЧС, доложил, что дизель-генераторы находятся в полной готовности, проведено техническое обслуживание, и в случае необходимости будет выведено это оборудование. На данный момент обстановка находится под контролем, мы, мы постараемся своим штабом ситуацию полностью контролировать. Ну, це головне, щоб ситуація була спокійною, щоб жителі Херсонщини не хвилювалися за свої домівки. Так там ще одна проблема, яка хвилює багатьох жителів нашої області, це високі тарифи на комунальні послуги. Зараз йде механізм оформлення субсидій, дехто вже отримує, де хто ще чекає. Ви особисто виступали за те, щоб цей механізм був спрощений. Як цей механізм спрощений працює? Чи ефективний, чи ні? Да, вы знаете, уже даже в этом году в пять раз увеличилось обращение именно представителей жителей Херсонщины по оказанию, оказанию субсидий. Дело в том, что летние, летние субсидии они были в небольшом размере, и фактически многие даже не обращались. Сегодня обращаются массово. Я знаю, что мы постоянно, я постоянно, да, ситуацию мы мониторим, и сегодня данная проблематика фактически должна быть исключена. Буквально вчера ко мне приезжали представители волонтеры. волонтеры, но они близки к Приватбанку. Мы с ними провели переговоры. Наша сегодня задача уйти от контакта именно человеческого контакта. Потому что я вам хочу сказать, как производственник, именно человеческий фактор, иногда это в любом производственном процессе, в любом процессе даже документа оборота, если мы уберем человеческий фактор, это будет на пользу дела. Поэтому сегодня фактически есть у каждого, есть интернет, даже если есть пожилые люди, в селе есть библиотека, есть школа, где можно отправить запрос по интернету, получить ответ и оформить субсидию в электронном виде. И, и представители Приватбанка сегодня нам предложили вообще оказание всех услуг именно в электронном виде. Я приветствую это и считаю, что будущее за IT-технологиями, придя в областную администрацию, был поражен как, год назад, что в областной администрации не было сервера. Я не понимал, как может работать современная областная администрация в 2000 в 2014 году без сервера, если любой даже маленькой компании, маломайской, он присутствует. А это областная администрация, от которой зависит жизнь всей области. Изначально. Поэтому сегодня установлен сервер и не один. Сегодня мы купили необходимое программное обеспечение, не просто лишь бы было, а именно то программное, программное обеспечение, которое сегодня дают возможность, чтобы областная администрация работала эффективно. Да, и не всем это нравится, потому что сегодня может глава аппарата нажать кнопку, увидеть, в какой программе работает тот или иной сотрудник. Когда человек пришел на работу, когда он ушел, какой объем работы он выполнил. Но это дает нам возможность мониторить каждого сотрудника. С одной стороны, с другой стороны убирается человеческий фактор. Мы сегодня можем практически любые услуги в административном центре оказывать в электронном виде. Ну и в-третьих, мы убираем эти ненужные бумаги. Я, первое было мое удивление, когда я пришел в областную администрацию, таких три больших папки документов, где на подпись мне, я говорю, это 2000, 2000, буквально 21 век. Бюрократичная машина. Да, ни в так. коем случае. То есть мы должны, мы сегодня от этого уходим. Все у нас сегодня, все документы максимально, насколько это возможно по закону, идет в электронном виде. И у нас идет электронный документооборот. Мы сегодня переходим на новые рельсы. И IT, за эти, технологиями будущее. Непростая, не просто обстоят дела. Прежде всего, не хватает специалистов. Прежде всего, те то программное обеспечение, которое необходимо купить. Если бы, допустим, работал бы в реальном секторе экономики на производстве, я бы сделал это в течение месяца, купил бы программное обеспечение, серверы. Без этого нельзя работать. Здесь необходимо это деньги заложить в бюджет, создать, заложить программу. В бюджете должны быть выделены финансовые ресурсы, депутаты должны проголосовать. Но без этого мы не можем работать. Это необходимо делать. Если мы хотим, чтобы Херсонская областная администрация соответствовал европейским стандартам, мы должны работать прежде всего на базе этих технологий. Поэтому мы в этом направлении двигаемся и будем двигаться. И когда сегодня есть представители, волонтеры они себя назвали, представители Приватбанка, которые пришли нам на бесплатной основе, рекомендуют новые, многие программы, а сегодня в Днепропетровской области 128 услуг оказываются именно в электронном виде, начиная от справки о судимости и заканчивая многих других документов. Мы все В світі наработки возьмемо на вооруження і будемо внедряти себе на території Херсонської області. Ось ви вже почали розповідати про цей проект. Це iGov, так портал, да. на який може зайти людина і в принципі отримати будь-яку довідку, чи там ще що вона має, адмінпослугу будемо казати так. В принципі, не виходячи із дому. Так це також знижує ризик такої корупційної складової. Так я правильно розумію? Кінішна натобратьський контакт у нас на самом ділі. многие вещи, как раз вот эти коррупционные складовая, происходят, когда существует этот контакт. Когда этот контакт уходит, когда все переходит в электронный документооборот, все упрощается. Во-первых, мы видим, когда зашел документ, когда он вышел, и чиновник он не, имел, он не, может отказать, когда документы, когда документы все в порядке. С одной стороны, с другой стороны, надо сокращать вообще количество документов, которые сегодня у нас процесс заадминистрирован. Все сделано для так, чтобы бизнес не создавался. Все сделано так, чтобы не создавать рабочие места. И сегодня моя задача создать зеленую улицу прежде всего для тех людей, для, для тех представителей бизнеса, которые хотят вкладывать деньги в экономику Херсонщины, которые хотят создавать новые рабочие места. Мне бы побольше соратников и союзников, потому что, еще раз повторяю, большая проблема, это, в которую я сегодня опираюсь, это человеч, человеч, человеческий фактор. Нужны кадры и нужны кадры, которым платят высокую заработную плату. Потому что сразу вам хочу сказать, найти сотрудника на зарплату от 1200-3000 гривен, до 3000 гривен это получают руководители, которые соответствуют европейским стандартам, которые готов эффективно работать очень тяжело. И сегодня мы должны дать возможность, мы должны платить зарплату на госслужбе, если мы хотим изменить нашу страну и хотим сделать ее современной, мы должны, мы должны конкурировать с коммерческими структурами, мы должны платить зарплату. процентів на 20 вище, чим получали вони в больницях структурах. Угу. Цей проект, він вже діє у кількох областях, так? Я правильно розумію? Да, ні, ні, бо практично є в багатьох регіонах України, причому максимально це Дніпропетровське, в Николаєві. В Фирсуне также мы это запустили. И у нас также процесс данных продвигается очень быстро. Если у нас даже раньше не было сервера, то сегодня вы можете посмотреть. Пос и сайт, который, ну поверьте мне, сайт, который раньше был, был в администрации, он далеко не отвечал требованиям, которые сегодня требуют нынешнее время. Сегодня это современный сайт, сегодня через наш сайт можно фактически видеть работу всей областной державной администрации, и видеть все документы, которые сегодня издает данный аппарат областной администрации. Як ви вважаєте, такий проєкт він нормально будуть його жителі Херсонщини сприймати, наприклад, у селах, можливо, у декого ще немає інтернету? А це безвихідний процес. Там треба, сьогодні ми ще недавно не було мобільних телефонів. Ще недавно у нас були лампові телевізори, сьогодні у нас плазмені телевізори, сьогодні у нас мобільні телефони, нікого не удивляють. Тому ми треба стремитися к лучшему. І ми, ми показуємо планку. Если, это, если есть к чему стремиться, то есть, если, если это планка, если есть спрос, то будет и предложение. Соответственно, если будет такая возможность в селе делать, я думаю, что даже появятся предприниматели, которые тем же самым, или волонтеры, в тех же самых селах, почему бы и нет, которые тем же самым людям пожилого возраста могут помогать, оказывать те или иные виды услуг. Не надо будет ехать в город, не надо тратить на это деньги, время, это можно будет делать всего в электронном виде. В принципі, мабуть, процес децентралізації так, так головне ми там можемо предоставити дану відузву. Звичайно, в принципі, це і має на увазі на цьому тижні. Буквально кілька днів вчора, мабуть, так. Президент підписав указ про створення на території нашої області природнього національного парку Нижньодніпровський. На це Херсонщина чекала дуже довго, дуже довго там щось відбувалося з документацією. Нарешти це сталося. Расскажіть детальніше. Як все ж таки... Ну, так хочу сказать, победа нашей команды. Я мечтал давно. Я очень люблю херсонские плавни. И не, любят не только я. Не только я люблю херсонские плавни. Думаю, нет ни одного жителя нашего прекрасного города Херсон. И Белозерки, и Голые пристани, и Сиропинского района, которые не любят наши... И гостей нашего города, которые не любят наши Остя Днепра. Когда к нам приезжают иностранцы, они восхищаются в какой красоте, в какой какой красоте мы живем. И вы знаете, год назад, когда я пришел в стену областной администрации, я прекрасно знал, что на протяжении 10 лет существовало такое охотничье лобби, куда входили и бывшие силовики, и куда входили представители различных, там, можно сказать, и силовых структур, и юристы. Они фактически создали невозможность сделать так, чтобы на территории Херсонщины мы это могли оставить для последующих поколений. То есть были, была приватизация данных островов. Если вы подъехали бы на, подъехали бы на катере к любому из островов, подходил мужчина в камуфляжной форме говорил, что это частная территория. Какая частная территория? Это природное богатство. Да, это природное богатство каждого жителя Украины, не только Херсонщины и Тарасов. Во-вторых, это визитная карточка Херсона, Херсонщины. Вот мы сегодня построили аэропорт, и люди, когда приезжают к нам, ну, только что смотрел... Мы смотрели Херсон, старый город. Мне бы хотелось, чтобы он был более в лучшем состоянии, чтобы был ремонт фасадов, был ремонт крыш, ремонт улиц, освещение, фасадное освещение. У нас есть, есть к чему стремиться. У нас сегодня есть природное богатство, которое нам дал сам Бог. Это наша, наши, херсонские плавни. сегодня именно за, самый крупный природный парк на территории Европы. Поэтому это будет визитка Херсонской области. Президент подписал указ и и теперь сегодня то этот заповедник будет защищен э, законом. Здесь будет создана специальная администрация заповедника, это будет все охраняться. Все договора, фиктивные аренды, которые были заключены на 49 лет данных островов, они будут аннулированы. И это будет общим достоянием каждого жителя Херсончины. С одной стороны, с другой стороны, это даст выток развития туристического направления, который является достаточно экономически емким. Потому что создание зеленого туризма ⁇ это тоже одно из направлений. У нас есть Азовское море, у нас есть Черное море, это зеленый туризм. Мы, ни, ни, никаких проблем нет. Ходили разные, ходили разные слухи, что будут ломать дачные участки, что запретят mm -hmm. ловить рыбу, запретят. Это делали те же самые охотничьи лобби, запретят пасти худобу. Это все неправда. Все можно будет делать. Дачи останутся на своих местах. Они просто обычные с этим пятом. Но людям будет приятно, что они будут жить в заповеднике, что они будут жить в природном парке. что удача их, вот они отработали рабочий день, или пенсионеры, или пенсионеры наши, и приехали, поехали в природный заповедник. Никто не будет строить никаких самостроев. Никто не будет гонять на мотоциклах водных или моторных лодках, создавать волну. Это будет запрещено законом. Для этого будет работать инспекция. Мы фактически, можно сказать, Херсонщина со всех сторон будет окружена природным заповедником. И мы это должны сохранить для наших потомков, для наших детей, для наших внуков. То, что мы сегодня сделали, то, что сделала наша команда, это, можно сказать, ну, я этим горжусь. Я этим горжусь, потому что никто этого... Было огромное сопротивление, были угрозы и в адрес, и ко мне в адрес, то, что я этим вопросом занимался. Но я понимал, что это необходимо сделать, потому что это необходимо сделать для последующих поколений. Цей парк, он протяжностью от Каховской ГЭС так приблизно да, и до Лимана? До Лимана, до Лимана, тобто который це... включает в себе uh -huh. левое и правое по -по -по часть, там, там часть прибрежной территории, uh -huh. в том числе острова, и каждое строение, каждая постройка дачная, она вышлина с, с этой территории, то есть никаких проблем нет, даже многие дачники, которые хотят строиться на своих территориях, они могут дальше продолжать строиться, то есть они могут на, на своих пятнах застройки, больше я скажу для многих дачников, что стоимость их недвижимости вырастет в несколько раз. Больше я скажу, что многие, кто, кто, кто имеет, имеет возможность и как бы или желание зарабатывать на этом деньги, на туризме, то первый, кто начнет строить там гостиницы, это он будет пионером в этом направлении. И будет хорошо зарабатывать, будет а, а, соответственно, это повышение уровня жизни жителей Херсонщины. Надо будет покупать продукты, надо будет, надо будет оказывать определенные услуги, химчистка, доставка туда транспортом, катера и так далее, и так далее. Это как раз и развитие экономики. На самом деле, часто, когда к нам приезжают иностранцы и говорят, уважаемые «Ребята, вы живете на деньгах, и как раз это те финансовые, те экономические возможности, природный парк, заповедник. Это, с одной стороны, визитная карточка». А с другой стороны, это как раз та возможность сделать так, чтобы каждый житель Херсон, ну, Херсонщина была благополучным краем, чтобы никто не называл нас дотационными. Ну і до того ж, це ще й можливість зберегти так унікальну природу плавнів та нашу флору та фауну для наступних поколінь. Я розумію, що там будуть окремі зони, так рекреаційні, господарські, ще якісь, і можна буде будувати теж самі готелі або якісь зони відпочинку. Це все буде відбуватися. Ось у які терміни, коли почнеться вже ось ця робота? А єсть указ Сьогодні підписано. підписаний. Думаю, далі буде підписана дорожня карта, де буде чітко сказана. что за какое что за что отвечает. Но уже сегодня очень важно, что если указ президента и там под этот указ будет четко расписано каждое ведомство как, за, за что отвечает. Там насколько я вчера уже ночью, когда я пришел домой успел посмотреть посмотреть в интернете данный указ mm -hmm. на два на два года 16 -й, 17 -й год рассчитана рассчитан реализация данного данного проекта. Но это уже указ президента все уже не остановить. Ну будемо сподіватися, що так і буде. Робота буде тривати. І вже через два роки, так коли буде створено національний природний парк, на Херсонщину буде приїжджати ще більше туристів, не 2 мільйони відпочивальників тільки влітку, а протягом усього року, тому що парк може діяти і восени. Там рибалка, наприклад, ну, на карті України можна вносити змінення і рисувати. Допустим, що у нас, крім, у нас достатньо велике кількість заповідників, природних парків, рисувати великий природний парк. Ну, мы постараемся, то, что мы сегодня возродили Херсонский аэропорт, максимально популяризировать Херсонщину через наш природный парк, увеличить количество туристов. Сегодня большое количество туристов летит в Турцию. А я думаю, что те же самые турки будут с удовольствием прилетят к нам, посмотреть на наши, херсон, на наши херсонские плавни. Они, скажу честно, они нам завидуют. Мы завидуем их морю, они завидуют нашей природе, в которой мы живем. Но через аэропорт и Стамбул к нам прилетают не только турки, к нам прилетают поляки, датчане, норвежцы, немцы и так далее. То есть мы фактически прорубили окно в Европу. Я вам дякую за таку цікаву та змістовну розмову. А Телеглядачам нагадую, що ми спілкувалися з головою Херсонської обласної державної адміністрації Андрієм Путіловим. Я вам дякую, пане Андрію. А всім телеглядачам бажаю миру та злагоди. До побачення.